У нас тут кое-что свершилось. Мы идем на море. Папа, а если бы эта дверь меня так зажала? Проверим, есть оно тут вообще или нет. Цветет оно или не цветет уже. Если у меня прям голова. Да, могу тебя спасти. Оно рассчитано, что оно остановится. Скажи, я в телевизоре. Так, мама, куда? Мама, верни кадр. Я в телевизоре. Ту-ту-ту-ту-ту. Боевой кролей. И ухи мои назад. Да, боевой кролей стоит. Да, боевой кролей стоит в телевизоре. Да, боевой кролей. То есть это мы сейчас аллейку проходим и на море? Ну да. А это возят они чисто так для красоты, да? Что, Ира? Возят они для красоты чисто. Нет, ну почему? Когда ты, вот, например, у тебя детворухов много, Там сзади бусик. бусик едет, да. Он объедет. О, Это для тех, кто плохо позавтракал бусики. Да? нет, я позавтракала нормально. Поэтому ты идешь пешком. Нормально позавтракала. Поэтому мы тебя ждали. Да, поэтому мы тебя ждали полчаса, пока ты дойдешь до выхода. К боевой кролей. Давай тут. Руки мои назад. Уси. Так, что там? Сейчас я вам покажу, откуда готовилось нападение на Беларусь. О, смотри, а такие ларьки чисто только на русском море есть. Только на русском. Ну, они как-то, Да они ладно, на особенные. турлицком то же Но самое. они особенные. А, ну другой не вопрос. такие. Контекст такой другой вопрос. Знаешь что, давай будем искать красивые ракушки и нести их в какой-то магазин. Давай. Растишка, сын, ты на море. Как раз все завозят. Когда бы в клубе папа танцует.
вон следующую, смотри, досточку занимай. Куда? Ну ладно, давай. Подожди, без команды ничего не делай, хорошо? Хорошо. Кролик с хвостиком танцует. Ой, он тут еще и вертит ею. Что? Вертит попой. А что ты очки не одеваешь? Опаньки, смотрим, тут Грищема, главный водолаз России, плывет к нам. Главный водолаз России, здравствуйте. Как ваше настроение? Так, ну пойдем. Ну давайте, наплывайте, плывуны мои. Ку-ку. А кто это наш тут тобой? Ко мне пойдешь? Гришка, ко мне пойдешь? Нельзя, скажи, поплыть. Оп.
это кто? А это кто? Комбинации 3 компонентов. Уранекс. Тройная формула защиты. И курс 7 дней. Красавка моя. Мама, посмотри, что ты делаешь. Мама, иди к нам вот сюда, с этой стороны. Надо так, иди сюда, сказать. Что? Вот так вот. Ну что, давай наклоняйся в кадр. Оп. Вот, лохматенькая мама пришла. Оп. Так, это кто пришел? Кто тут? Я Всё, тут валяйтесь, девушка же отдыхаю, лапу играю. Так, и так. Сейчас глазки просмотрю, скажи. А это он такой красавчик. Такой красавчик. Такой красавчик. Что это тарвангольская ига? Ну что это такое? Все, перевернул своей пушкой. У тебя телефон скользкий, как и были. Надо команда придумать название своим командам. Как корабль назвать, так корабль и поплывет. Итак, поехали, совещаемся, придумываем название. Кирюш, пошли на горки. А можно в бассейн? Так, только спрячу свой набор для.